Я голос твой милый услышал за 300 заснеженных верст. Ты стала дороже, мне ближе, глаза вдруг набухли от слез. Мне хочется рядом с тобою идти по тропинке одной, дарить тебе сердце весною и летом дарить, и зимой. А осень — пора увядания. Нам Пушкин когда-то сказал: не нужно ни слез, ни страданий.